Я лежал в ковиде. Предисловие два слова. И написал стихотворение, называется «Верный док». Ты первая пронзила насквозь сердце мне. Вновь, как солнце вспыхнула любовь. Я лечу чуточку согреться у ног твоих, как старый добрый дом. Теперь уж некуда мне по ночам летать и будоражить мир и звезды трогать. У ног твоих хочу я возлежать, засыпать, как арбуз буду охранять. С корвета я пират, не допускай же трогать и будить. И ромом неизвольно лить, глаза сырели, вина с моря соль. Нечаянно так сразу накатило, что отсырел сидеющий ковыль и пыль на юных деревцах умыла. Как хорошо и трепетно дышать. Рванулась жизнь, как конь молодой в упряжке. Смог выжить под косой я в старой, вросшей в грудь тельняшке. Теперь попробуй догони, душа летит по неизведанному кругу. И ты прикармань, останови, запри в чулан своей души, как друга. Пусть будут твоя сказочный гонец с неспознанной любовью младенца. Любовь, как ангел, прячется от всех и ищет предназначенное сердце. И все. На ветру свежо, слипаются девичницы, видно свято. Как хорошо, вот если бы я смог, уткнувшись в грудь твою,